подскажешь, да, где налево поворачивать? Да. Сейчас. Здесь? Здесь можно. Ага, он нам показывает налево. Здесь, да, Алис? Точно? Ну, да. Красавица. Чика, Чика. Да. Даже с открытыми глазками, что ли, храпишь? Все, а мы, короче, поехали прямо, да? Да. И умница. Все. Набалделась. Ты снимаешь, да? Да, я снимаю. Я потом покажу знакомым. Скажу, угадайте, кто храпит.